поддержка материнства и детства. В эфире нашего радио. Ну, есть YouTube, можно всегда открыть треки, например, старые Джигана и посмотреть. Нет, ну мы понимаем. Но твое отношение к этому, то есть у тебя в этот момент... Вида инклюзии в образовательный процесс. Ничего подобного не было в начале 2000-х лет. Это помощь молодым семьям в строительстве и приобретении жилья. Эта программа предусматривает льготные вопросы ипотечного кредитования, возможности переработки. Где предлагается реклама. Мне очень нужно, чтобы мы все поехали в Питер. Дороги были до туманы, голода, тревоги, за степной Никит любви, последнее прости. И тело нежное твое под летним платьем. Я не забуду тебя никогда. И пришлось немножко его подвинуть для радио. Безымянный палец без колец.